Привет, друзья! Пришел новый заказ с iHerb, а это значит будут новые продукты. Кому это интересно, смотрим. Так, начну я, пожалуй, вот с этих постилок с экстрактом алоэ, мира и шалфея, которые защищают наше горло от различных инфекций. Ну, как правило, мы их не используем для профилактики, а только тогда, когда уже горло проявляет какие-то первые признаки простуды. Кто смотрел мои прошлые видео, знает уже эту марку. Вот сейчас я покажу вам то, что я уже заказывала, и то, что я уже активно пью. Это экстракт зверобоя. Я очень довольна этой маркой, поэтому заказала и постилки тоже этого бренда. Следующее, чем я хочу вам похвалиться, это витамины, которые я заказываю своим детям. Марка называется вот так: Garden of Life, это сад жизни. Это мишки, я уже показывала в прошлом видео, распечатывала эту банку. Единственное отличие от той банки в моем прошлом заказе — это вкус. Здесь вкус вишни. В тех витаминах был вкус просто фруктовый. Сразу скажу, вот этот вкус реально лучше. То есть дети попробовали вчера, мы попробовали и сделали вывод, что вкус вишни гораздо вкуснее, чем просто фруктовый вкус. Так что если будете выбирать, ориентируйтесь. Хочу отметить, что здесь представлены основные витамины и немного минералов. Кальция, магния тут нет. То есть если вам необходим кальций, магний, то это нужно заказывать дополнительно к этим витаминам. Что нравится тут, посмотрите, куча экстрактов различных фруктов, растений, овощей. То есть это витамины, которые содержат в себе еще и концентраты, не просто синтетические витамины. Называются они сырыми, как правило, РАО. Это значит, что они не обработаны термически, не содержат консервантов, красителей различных, которые используются в обычных витаминах. Мы очень довольны. Это сушеный абрикос, который я использую просто утром на завтрак и добавляю его в кашу, режу и добавляю. Что мне понравилось в этой упаковке, то что он мягкий, не содержит консервантов, не содержит косточки в себе, просто мягкий абрикос. Как правило, наши абрикосы мягкие, все содержат консерванты. Без консервантов наши абрикосы только жесткие, твердые, которые нужно запаривать, замачивать кипятком. Поэтому вот эти абрикосы очень рекомендую. Вот так выглядит абрикос. Он такой темный, но мягкий. Такой средней мягкости. Следующее. Ребят, кого-то, может быть, я удивлю, но на самом деле в этом году я первый раз попробовала манго в своей жизни. И я теперь думаю, как я вообще без него жила. Поэтому своей жизни уже не представляю без манго. Вот могу показать манго, как выглядит в натуральном виде. Кто еще, как я, его не пробовал. Вот она уже полежала у меня неделю и стала мягким. К нам они приходят зелеными, и им нужно дозревать. Вот она недельку полежала и отлично, готова уже к употреблению. Итак, теперь на моем столе еще будут и сушеные манго, которые тоже можно добавлять в любые блюда, можно просто есть как снэк. Единственное, что надо посмотреть, это количество сахара. Ну, на 40 грамм это 24 грамма. Конечно, много, потому что он сушеный, но это в любых сухофруктах будет много сахаров. Поэтому у тех, у кого диабет, будьте аккуратнее с сухофруктами. Друзья, манго очень полезно для тех, у кого есть проблемы с глазами, потому что оно содержит большое количество витамина А. Посмотрите, вот оно такого желтого цвета, в разрезе оно имеет ярко-желтый цвет, и это говорит о большом количестве бета-каротина. Поэтому у кого есть проблемы со зрением, присмотритесь к этому продукту. Тут еще
достаточно много витаминов, и витамин К, и витамин С, которые также необходимы для нашей кожи и волос. Огромное количество клетчатки здесь, клетчатки воды, которая для нашего пищеварения очень полезна. Поэтому я считаю, это суперпродукт, который должен быть на нашем столе. И отныне он будет каждый день на моем столе. Вот так выглядит манго. Слайсы такие манго. Они тут слепились немножко. Можно разъединить. Очень вкусный, я уже попробовала. В этот раз также радужное кино, которое состоит из 3 видов кино: белое, черное и красное. Не перестану петь хвалебную оду, песни хвалебные этому злаку или псевдозлаку, который не содержит глютена прежде всего в себе, который является отличным источником протеина, аминокислот и клетчатки для тех, у кого есть проблемы с ЖКТ. Это отличный способ все исправить. Ребята, смотрите, здесь 3 грамма клетчатки на 50 грамм продукта. Это 12% от нормы. Это просто отлично. Я довольна и радуюсь, когда я покупаю ее тут. Друзья, вот так выглядит уже приготовленное киноа. В каждом зернышке есть росточек, который при варке выходит наружу. Огромное количество клетчатки. Приятного аппетита! Это органические чаи, которые я взяла только потому, что это был товар дня, по-моему, там была на него большая скидка. Ну, я взяла, почему бы не взять, потому что чай мы в любом случае пьем. Здесь 5 видов чая, 3 вида черного чая и 2 вида зеленого чая. Черный здесь с бергамотом, с клубникой и с ароматом лимона, а зеленый просто классический зеленый и зеленый с ароматом манго. Все они являются органическими. Чай в пакетиках. Любимая гималайская соль, без нее никак. Солью я была этой довольна, поэтому заказала, пусть и другой марки, но тоже мелкую соль, для того, чтобы именно сыпать ее в салаты и просто посыпать ею любые блюда, которые необходимы. Про гималайскую соль также скажу еще раз. Очень много полезных минералов содержится в этой соли. Она рядом не лежала ни с обычной солью, ни с морской солью. Здесь на порядок выше минералов. Присмотритесь и почитайте о пользе этой соли для вашего здоровья. И звезда сегодняшней посылки, которую я так ждала, ребята, это витамин D3. Я поняла, что солнца не дождаться в этом году. 4 месяца темноты, полярная зима. И что я хочу сказать, ребята, о витамине D. Это очень и очень нужный и полезный витамин, который образуется в нашей коже под воздействием ультрафиолета. Если нет ультрафиолета, нет солнца, значит нет витамина D. Нет витамина D, это значит наш кальций, наш фосфор очень плохо усваивается в нашем организме. Кто боится просто так принимать этот витамин, не уверен, что у него есть его дефицит, пожалуйста, есть анализы, есть, можно сдать кровь на витамин D и увидеть, есть ли у вас недостаток этого витамина. Но на самом деле он играет огромную роль. Вчера уже мой муж не утерпел и достал его и выпил. Я еще не пила сегодня, начну его принимать. Это вот такие капсулы с порошком внутри. Здесь дозировка идет 2000 условных единиц. Посмотрите, здесь написано, что это 500% от нормы потребления каждый день. Но так как у нас недостаток, то есть
Этого много не будет, не волнуйтесь. Дозировки есть разные этого витамина, поэтому, когда вы берете витамин D, будьте внимательны. Смотрите на инструкцию и что пишет производитель, как он рекомендует принимать этот витамин. Потому что витамин D принимается по протоколу, то есть он не принимается тогда, когда вы захотите или как вы захотите. С ним надо очень быть аккуратными, потому что он жирорастворимый, он не выводится у вас просто так с мочой, он не выводится у вас просто так, не растворяется водой, не выводится просто так из организма. Он накапливается в печени, и поэтому, если у вас дозировка идет очень большая, к примеру, там 10 тысяч, то его нужно принимать уже гораздо реже. Либо один раз в неделю, либо вообще один раз в 2 недели. То есть это уже нужно смотреть, и это будет зависеть от того, какая у вас дозировка. Короче говоря, я очень рада этой посылке, особенно вот этому витамину, который будет просто радовать меня и укреплять мое здоровье. Я благодарю всех за то, что вы просмотрели это видео, и надеюсь, что оно было вам полезным. Друзья, ссылочки на все продукты я оставлю под видео. И всем здоровья, ребята! Самое главное – здоровье для тела и души. Всем пока!